الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله هيا على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما इन आयात का तर्जुमा ये है कि ऐ वो लोगो जो ईमान लाए हो अल्लाह का तकवा इख्तियार करो और साफ सीधी बात किया करो वो तुम्हारे लिए О, вы те, которые уверовали, бойтесь Аллаха и говорите слово правое. जो भी अल्लाह और उसके रसूल Тогда Он исправит для вас дела ваши и простит грехи ваши. И тот, кто повинуется Аллаху и посланнику Его, достиг он уже великого успеха. Сура Аль-Ахзаб, аят 72, 71. तकवा इख्तियार करने की तरफ तवज्जो दिलाते हुए फरमाया कि कौल सदीद इख्तियार करो साफ और सीधी Всевышний Аллах в этих аятах, обратив наше внимание на богобоязненность, сказал: इस बारे में फरमाते हैं говорите слово правое, прямое. ये है Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, сказал об этом. बिल्कुल रास्त Правое слово माकूलियत में हो означает произносить те слова, और फजूल которые являются правильными दखल ना हो и соответствующими правде. И в них совсем нет примеси бессмысленных, जो излишних ईमान लाए हो и ложных खुदा слов. से डरो और वो बातें किया करो जो सच्ची और रास्त और В другом месте Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам сказал: «О вы, люди, которые уверовали, हक फरमाते हैं бойтесь Бога и говорите правдивые слова, и слова, основанные на истинности и мудрости». इन तमाम इरशादात में Затем он говорит: не произносите бессмысленных слов, फरमाए हैं ये वाज़ेह होता है कि तकवा а произносите слова, соответствующие месту и ситуации. इरशाद के मुताबिक Из этих наставлений Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам становится ясно, что согласно повелению Всевышнего Аллаха, обретение богобоязненности возможно тогда, फैसला करते हुए когда в каждом किसी किस и трудном, и легком положении फैसला करते हुए тот, на кого возложена обязанность принимать решения, घर में भी बच्चों के साथ बातचीत принимает решения, правдиво свидетельствуя और रिश्तेदारों и в семейных делах, मामलात и делах, связанных с родственниками и कारोबार друзьями, में и покупая कोई चीज или продавая какую-то вещь, खरीदते हुए भी और बेचते हुए भी मुलाजमत में अगर कोई मुलाजम है किसी जगह वहाँ काम करते हुए будьте также правдивыми с работающим у вас человеком और и с тем, на кого вы जिसके पास मुलाजिम работаете. हो उसके साथ मामलात में भी सच्चाई Словом, в каждом повседневном деле गरज के रोजमर्रा के हर काम में и в каждой ситуации из вашего рта должны выходить только слова, ऐसी बात आए соответствующие истине. उसमें किसी किस्म का इबाम ना हो यानी ऐसा इबाम जिससे И в ваших словах не должно быть никаких недомолвок или скрытности, ऐसी सच्चाई हो कि अगर इस सच्चाई से то есть такой скрытности, которую каждый может понять по-своему. बर्दाश्त कर लो लेकिन Пусть ваши слова будут настолько правдивыми, सच्चाई पर что если вам придется от этих слов понести बाज लोग समझते какой-то हैं ущерб, то будьте готовы понести этот ущерб, но не допускайте того, чтобы кто-то जरा सी गलत बयानी हो जाए получал право критиковать вас из-за отсутствия правдивости. फरमाता है Некоторые люди думают, что маленькое уже свидетельство в повседневных делах не является чем-то страшным, और हो и в सकता этом है нет ничего плохого. तकवा का Но Всевышний Аллах говорит, что это плохо. वक्त में От этого уменьшается уровень вашей богобоязненности, दर्द में ले जाए и понижение уровня вашей богобоязненности, скорее всего,
दूर हो जाए приведет вас к лжесвидетельству и और лжи, झूठ में डूब जाए, или вовсе отдалит человека от दूर हो правдивости, जाए, या и он утонет во अल्लाह ताला лжи, की तरफ से इस и वजह से отдалится от Всевышнего सच्चाई का Аллаха, कायम नहीं, एक или इंसान रद्द कर दिया он будет отвергнут Всевышним Аллахом из-за того, что он не установлен на कि अगर правдивости. मोमिन हो तो तकवा से काम लेते हुए हमेशा कौल सदीद पर कायम रहो. Поэтому Всевышний Аллах говорит, क्या если ये भी вы मयार है верующий, то, следуя богобоязненности, जो всегда अल्फाज говорите правое слово. मुंह पर आए Он сказал, что к правым словам относятся те слова, ये नहीं कि जो которые हम सच соответствуют बोले времени и месту. बाज दफा बाज बातें सच्ची भी होती हैं А не произносить слова правды जरूरी без नहीं учета времени и कही भी места. जाएं. वो माकूलियत तो Иногда नहीं бывают некоторые правдивые слова, फितना और फसाद का मुझे बन जाती हैं. किसी का но нет राज необходимости в том, чтобы их обязательно произнести, потому что они не соответствуют ситуации ताल्लुकात में и могут стать причиной смуты и беспорядка. Если рассказать кому-то секреты другого, то लेकिन это может стать причиной появления трещины в отношениях между людьми и их ухудшения. एक जगह पर Но माकूल бывает и так, что नहीं одно и то же слово दूसरे не मौके और जगह соответствует पर одной ситуации, करनी जरूरी हो जाती है. но в другой ситуации произнести его необходимо. वक्त के पास बात बातें लाई जाती हैं जो इस्लाह के लिए हों. Допустим, बस когда халифу времени говорится о некоторых вещах, हर जगह करने वाली которые требуют исправления, यहाँ आकर वो माकूलियत то они получают статус कर соответствия. लेती है. बस एक ही बात एक जगह Поэтому одно и то же слово в одном случае становится причиной смуты, इस्लाह का मुझे फिर माकूलियत की मजीद а в другом становится причиной किसी исправления. किस्म की लव और फजूल बात कौल सदीद के В नाम другом месте Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам объяснил, что означает соответствие. Это означает, что, произнося правое слово, не произносите вместе с ним абсурдные и бессмысленные слова, называя их правым словом. हाशियाराई भी कर देते हैं. Некоторые люди, согласно своему пониманию, для того, чтобы исправить что-то, говорят правильные слова, कौल सदीद но для объяснения они добавляют от себя какие-то дополнительные слова, कौल सदीद которые не являются правыми словами. एक सही बात В некоторых ситуациях они этими добавленными от себя словами убивают правые слова. या बाज़ दफ़ा अगर Одно правильное слово, сказанное человеку, который принимает решение, или в некоторых случаях мне с добавлением одного слова от себя अपनाने के отдаляет от правды. बजाय И в результате вместо принятия правильного пути решения принимается неправильный путь решения, इस्लाह के वजह नुकसान होता है. и вместо исправления получается ухудшение. बाज़ दफ़ा मसलन Допустим, इस्लाह иногда исправление можно делать мягко, या सरफ नज़र करने объясняя मामूली или не обращая внимания, или посредством легкого упрека. लेकिन एक गलत लफ्ज़ फैसला करने वाले को सख्त फैसला करने की तरफ ले जाता Но одно неправильное слово человека, है, जिससे сказанное тому, кто принимает решение, इसलिए иногда फरमाया приводит к тому, что он कि हक के принимает साथ सच्चाई के жесткое решение, и вместо пользы साथ हिकमत भी оно приносит вред. Поэтому Всевышний Аллах сказал, что вместе с правдивыми словами вы должны помнить о мудрости. कि मुआशरे की इस्लाह Если вы будете помнить о мудрости, то вы будете произносить правые слова. Мудрость состоит в том, чтобы обращать свое внимание के फसाद на исправление и установление мира в обществе на каждом уровне, जैसा कि पहले भी जिक्र हो चुका है. а не в том, чтобы творить смуту. मौका और माहौल की Поэтому, मुनासिब как से уже बात было होनी चाहिए. сказано, помня о мудрости, вы должны यानी हर произносить सच्ची слова, बात соответствующие времени и месту. और मौका और माहौल को सामने रखे बगैर करना Каждое правдивое слово, कौल सदीद नहीं. произнесенное без мудрости и без учета времени и места, ये फिर लग़वियात और не फज़ूलियात является में правым शुमार हो словом जाएगा. और ये и будет सूरत-ए-हाल बजाय считаться अल्लाह ताला की бессмысленным и бесполезным. अल्लाह ताला की नाराज़गी का И это вместо того, чтобы
сделать человека обретшим довольство Всевышнего Аллаха, तकवा पर चलते हुए делает его подпавшим под कॉलेज гнев शदीद की Всевышнего Аллаха. बारीकियों पर नजर रखने की जरूरत है। Поэтому तकवा की верующему बारीकियों पर नजर человеку रखने की जरूरत है। следуя по пути богобоязненности, इस нужно बात पर नजर होगी учитывать тонкости правого слова, нужно учитывать тонкости богобоязненности. हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलातु На वस्सलाम человека, फरमाते हैं учитывающего тонкости, Всевышний कि Аллах इंसान смотрит с को любовью. तकाए के तकवा की रियायत रखनी चाहिए, Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам говорит, उनको सामने रखना चाहिए। человек должен соблюдать тонкости अगर छोटी-छोटी बातों की богобоязненности. परवाह न करे То есть तो он फिर должен वही помнить все छोटी-छोटी тонкости बातें богобоязненности. कबायर का मुर्तकिब Далее обетованный Мессия алейхиссалам говорит, तबीयत में в этом содержится мир. Если он не будет заботиться о мелких вещах, то однажды эти мелкие вещи могут сделать его совершающим большие грехи. तकवा के И когда в характере человека создается лень и беззаботность, то такой человек духовно гибнет. तकवा की रियायत जरूरी है Он сказал, обратите свои взоры к обретению высоких степеней богобоязненности. कि सच्ची खुशहाली И और для этого важно соблюдать тонкости богобоязненности. Затем в другом месте он сказал, गोया जहर का प्याला праведное материальное и духовное благосостояние и душевное спокойствие तकवा पे कायम होते не приобретается без богобоязненности. Установление на богобоязненности так же трудно, मुत्तकी के как लिए испитие чаши с ядом. सारी राहतों के समान फरमाया То есть कि это मुत्तकी के является लिए очень खुदा трудным ताला делом. Человека, установленного на богобоязненности, сказанное правдивое слово иногда приводит его к трудностям. यरज़ुक़हु मिन हैसु ला याहतसिब। Всевышний Аллах предоставляет для богобоязненного человека все средства обретения спокойствия. बस खुशहाली का असूल तकवा है, लेकिन हसूल तकवा के लिए नहीं चाहिए कि हम शर्तें बांधते फिरें। А кто боится Аллаха, тому устроит он выход из положения, он наделяет его богобоязнью оттуда, откуда он не предполагает. Поэтому богобоязненность является причиной обретения благосостояния. मद्देनजर हो, Но мы не должны ставить условия для того, чтобы обрести богобоязненность. चाहे वो सच्चाई है या दूसरे अमाल है। Когда вы принимаете богобоязненность, вам даруется то, что вы просите. मामूली नहीं समझना चाहिए। Всевышний Аллах является милосердным и благородным. और ये कौल सदीद का हुक्म तो ऐसा है Принимайте कि इस पर богобоязненность, и Он дарует вам то, чего вы будете желать. Словом, самым главным является богобоязненность, благодаря которой развивается каждое благое действие человека, правдивость и другие дела. Поэтому мы не должны считать повеление Всевышнего Аллаха чем-то незначительным. इस्लामी ऐलान है Повеление говорить правое слово есть такое повеление, которое является фундаментом мира в обществе и фундаментом исправления и улучшения общества. लेकिन जैसा कि मैंने Поэтому святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, включил эти аяты в церемонию никаха, который является исламским обрядом бракосочетания, объявляющим об установлении связи между мужчиной и женщиной и началом मुआशरे में вереницы продолжения будущих पैदा поколений. किया जा सकता है और अमन और सलामती Но, как я уже сказал, говорит Хузур, правое слово इस पर не должно ограничиваться जिस तरह खुदा ताला चाहता है своей семьей, а должно относиться ко всему обществу. इंतहाई जरूरी है। И можно создавать в обществе и смуту, а также мир и спокойствие. Поэтому आयत में फरमाता है следовать этому повелению Всевышнего Аллаха и делать так, как Он желает, является очень важным. और कौल सदीद की जुज़ियात Затем पर Всевышний कायम Аллах в रहने की следующем аяте говорит, तुम्हें खुदा ताला के फजलों что का ваше стремление वारिस बनाएगी। поиска тонких путей богобоязненности и стремление установления каждой тонкости права слова сделает вас наследниками милости सच्चाई के Всевышнего इख्तियार Аллаха. करने से И Всевышний Аллах исправит ваши дела. नेक अमाल सरजद होंगे Когда вы примете правдивость, जो от вас будут исходить только добрые дела. की वजह से अल्लाह ताला फरमाता है तुम फिर लघु बातों से Потом Всевышний Аллах говорит, что из-за правого слова вы убережете себя परहेज от произнесения नेक бессмысленных अमाल слов. की तरफ ले जाता है। बुराइयों से दूर Обережение себя от бессмысленных слов само по себе приводит человека к совершению добрых дел, अक्सर सुनते हैं कि एक शख्स удаляет его от плохих дел हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि и वसल्लम приводит его к добрым делам. Есть один известный хадис, который мы часто слышим, и в котором говорится, что святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, дал наставление одному человеку не говорить ложь и всегда следовать правдивости. तो И сказал, तुम्हारी что बुराइयां если ты будешь действовать согласно этому наставлению, तो उसने то
इस पर अमल करते हुए это принесет тебе пользу, и все твои плохие деяния прекратятся. छुटकारा पा लिया। और जब इंसान И когда человек обретет спасение от плохих дел и грехов, тогда исполнение обещаний Всевышнего Аллаха о помощи дарует ему возможность исправления его дел. И таким образом он включается в число людей, совершающих добрые дела. И не только то, что им даруется награда совершения добрых дел, более того, принимающие богобоязненность и установленные на правдивости получают прощение Всевышнего Аллаха от своих предыдущих грехов. То есть не только исправятся ваши поступки, но Всевышний Аллах говорит: «И простит вам грехи ваши». Всевышний Аллах простит вам ваши предыдущие грехи, если вы будете выполнять повеление Всевышнего Аллаха и его посланника, саллаллаху алейхи вассалям, и получили возможность совершать добрые деяния, и уберегали себя от смут и беспорядков, и действовали согласно всем тем повелениям, которые Всевышний Аллах дал верующему человеку для того, чтобы он стал истинным верующим, и на которых Хазрат обетованный Мессия алейхиссалям обратил наше внимание следующим образом. Вы будете названы истинным верующим тогда, когда будете действовать согласно всем 700 повелениям священного Корана. То в результате этого человек становится истинным верующим. Если в будущем он совершит какие-то грехи, то они будут прощены. Это не означает, что человек в будущем может совершать грехи, и Всевышний Аллах простит ему его грехи. Это означает, что из-за совершения добрых дел и по причине исправления души он отдаляется от совершения грехов. Благодаря истигфару человек получает от Всевышнего Аллаха силу не совершать грехи. Поэтому, когда Всевышний Аллах сказал: «И Он простит вам грехи ваши», это означает, что человеку даруется прощение от предыдущих грехов и даруется сила не совершать грехи в будущем, с помощью которой человеку даруется возможность продолжать совершать добрые дела, и он становится обретающим благоволение Всевышнего Аллаха. Всевышний Аллах говорит, что это является великим успехом. То, что человек становится обретающим благоволение Всевышнего Аллаха, является очень большим успехом. Для обретения великого успеха необходимо полностью повиноваться Всевышнему Аллаху и Его посланнику, саллаллаху алейхи вассалям. Очень важно жить жизнью, находящейся в согласии с повелением Всевышнего Аллаха и Его посланника, саллаллаху алейхи вассалям. И для того, чтобы выполнять повеление Всевышнего Аллаха, нужно просить у Него силу для этого. И эта сила даруется посредством истигфара, спрашивания у Аллаха прощения. Когда эта сила даруется, тогда совершается добрые деяния, и Всевышний Аллах по своей милости наставляет на совершение добрых дел. И такой человек будет считаться причисленным к истинно верующим, устанавливающим правдивость и распространяющим правдивость. Он будет считаться среди тех людей, которые принимают богобоязненность пред Всевышним Аллахом. Поэтому богобоязненность приводит к великому успеху, и обретший великий успех являются богобоязненными. Всевышний Аллах говорит: «О верующие, если вы хотите стать истинно верующими, то сделайте это целью своей жизни». Это те вещи, которые мы должны стараться обрести.
А теперь, говорит Хузур, я представлю вам некоторые изречения Хазрата Обетованного Мессии, алейхиссалам, о проявлении правдивости. किस तरह होना चाहिए, कैसे मौकों पर होना चाहिए, उसकी मुख्तलिफ हालतें क्या होती हैं। О том, как и когда мы должны проявлять правдивость, какие бывают виды правдивости. कि फरासत अच्छी चीज़ है। Хазрат Обетованный Мессия, алейхиссалам, говорит, на самом деле, कि ये सच्चा है, главное заключается в том, किसी की बात что проницательность является очень хорошей вещью, благодаря которой человек понимает, सच में एक что тот или иной человек является правдивым. झूठा इंसान बुज़दिल होता है। Если кто-то говорит о ком-то, то обладающий пониманием слушатель понимает, говорит ли он правду. Далее он сказал, правдивость есть смелость и храбрость, वो जिसकी а जिंदगी лживый человек является трусливым, गंद गुनाहों в से жизнь मुलव्वस которого है, примешана वो нечистота и हमेशा грехи. खौफजदा रहता है और मुकाबला नहीं कर सकता। एक सादिक इंसान की तरह Он всегда находится в состоянии страха, и он не может состязаться с правдивым человеком और и अपनी не может पाकदामनी का проявить свою सबूत नहीं दे правдивость смелостью и храбростью, подобно दुनियावी правдивому मामलात में गौर человеку, करके देख लो, не может представить доказательства своей उसको जरा से чистоты. भी खुदा ने खुश हैसियती अता И की глубоко поразмышляв о мирских делах, вы увидите, что нет ни одного человека, которому Всевышний Аллах और साथ ही даровал небольшое благосостояние, и у него не было бы завистников. शैतान भी इस्लाह का दुश्मन है। बस इंसान को चाहिए У каждого состоятельного человека обязательно бывают завистники, и его всегда сопровождает зависть. Обетованный Мессия, алейхиссалам, продолжает, и это же относится и к религиозным делам. Сатана является врагом исправления, поэтому человеку следует очищать свой отчет, с которым он предстанет пред Аллахом, и исправлять свои дела, относящиеся ко Всевышнему Аллаху. Сатана сопровождает человека, но если внутри него есть правдивость, и его дела, связанные со Всевышним Аллахом, чисты, то ему не следует беспокоиться. Он довольствуется Богом, и он не боится никого, и не испытывает беспокойства в связи с мирскими людьми. तो तभी अज़ाब आता है, Он तभी должен सज़ा оберегать себя от совершения таких дел, совершая которые он становится заслуживающим наказания. कायम रहे। Когда человек осознанно совершает ошибки, тогда приходит кара, и он подвергается наказанию. Если человек установлен на правдивости, совершает добрые дела и оберегает себя от совершения плохих дел, тогда к нему не приходит кара и наказание. Далее он сказал, но это невозможно делать только благодаря самому себе, без помощи Бога и без его скрытой поддержки. Только если будет поддержка Всевышнего Аллаха, и Он даст вам возможность это сделать, тогда все это случится. И для этого надо поклоняться Всевышнему Аллаху и спрашивать у Него прощения. Далее он сказал, человеческие стремления ничего не могут сделать, пока они не сопровождаются милостью Всевышнего Аллаха. Человек много чего говорит, он говорит, я сделаю то-то и то-то, но в религиозных делах человеческие стремления ничего не могут сделать без милости Всевышнего Аллаха. Если и есть милость Всевышнего Аллаха, то даруется возможность служить вере и приобретается благоволение Всевышнего Аллаха. Человеческие стремления ничего не могут сделать, пока они не сопровождаются милостью Всевышнего Аллаха, ибо человек создан слабым, он наполнен ошибками и со всех четырех сторон окружен затруднениями. Поэтому мы должны молиться о том, чтобы Всевышний Аллах даровал нам возможность совершать добрые дела и сделал нас наследниками Его скрытой поддержки, и мы получили благословение Его милости. Поэтому мы должны всегда помнить все это. В вере и в мирских делах бывают затруднения, но если мы будем придерживаться правдивости и богобоязненности и будем следить за своими действиями, то эти затруднения, по милости Всевышнего Аллаха, будут отдалены от нас. Как сказал Хазрат Обетованный Мессия, алейхиссалам, проявление правдивости иногда приводит к затруднениям. И это действительно иногда происходит на практике, но если наше внутреннее и внешнее состояние соответствуют друг другу, то нам не следует бояться, и эти затруднения исчезнут. Эти затруднения приходят не только от врагов. Иногда проявление правдивости может привести к затруднениям со стороны близких, потому что среди своих близких людей бывают разные люди, и у них может быть низкий уровень богобоязненности, поэтому человек может испытывать беспокойство в
в связи со своими близкими. Допустим, сейчас проходят выборы в общинах по всему миру. Иногда ко мне, говорит Хузур, приходят жалобы о том, что служащие общины спрашивают, а за кого вы голосовали? Но наши выборы в общине таковы, что каждый человек свободен, и никто не имеет права никого спрашивать, за кого он голосовал. Если кто-то, проявляя справедливость, голосовал за кого-то, то никакой служащий общины не имеет права спрашивать у него, за кого он голосовал. И если такая слабость есть в человеке, и он совершает ошибки, и когда он, следуя справедливости, проявил правдивость, а его спросят, почему ты голосовал за того-то, то в следующий раз он не проявит правдивости. Это является проявлением низкого уровня его богобоязненности. Иногда люди также проявляют беспокойство в связи с тем, чтобы какой-то служащий общины не держал в своем сердце обиду на них в связи с тем, что они не проголосовали за него. Это является проявлением уменьшения богобоязненности и правдивости. Поэтому вы всегда должны помнить, что если кто-то, считая кого-то правдивым и наиболее подходящим для какой-то должности, проголосовал за него, то правдивость и богобоязненность будет состоять в том, чтобы не проявлять после этого беспокойства. Как сказал Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам, просите милости у Всевышнего Аллаха, и когда вас будет сопровождать милость Всевышнего Аллаха, никто не может сделать с вами ничего плохого. Те люди, которые проявляют несправедливость к людям, рано или поздно попадут под наказание Всевышнего Аллаха, потому что предопределение Всевышнего Аллаха проявляет себя. Система общины не является такой, что каждый может говорить и делать все, что ему захочется. Он должен помнить, что рано или поздно он понесет наказание за свои действия. Затем Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам говорит, если в целом посмотреть на мусульман, то мы видим, что они говорят «Ля иляха илля и на словах подтверждают, что святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, является посланником Аллаха, совершает молитву, держит посты, но на самом деле в них не осталось духовности. А с другой стороны, их действия не являются добрыми деяниями, и они выполняют предписания религии, только следуя традиции по привычке, и в их делах полностью отсутствует искренность и духовность. Если это не так, то какова причина того, что их не сопровождает благословение и свет этих добрых дел? Хорошо запомните, что до тех пор, пока эти действия не совершаются с правдивым сердцем и духовностью, они не принесут никакой пользы и ничем не помогут. Добрые дела только тогда могут называться добрыми делами, когда в них нет ничего порочного. Порочность является противоположностью исправления. Добрым является тот человек, который очищает себя от порочности. Если начинать требовать людей давать ответ в связи с какими-то мелкими вещами и запугивать людей, то это тоже приводит к порочности. Поэтому человек постоянно должен анализировать себя и помнить о том, что он должен совершать добрые дела. Исправление в делах происходит тогда, когда этого пожелает Всевышний Аллах. Всевышний Аллах сделал знамением богобоязненных людей, следующих по тонким путям богобоязненности, что каждое их действие и становится добрым действием до тех пор, пока в глазах Всевышнего Аллаха оно не является добрым делом. Для того, чтобы свои действия сделать добрыми делами в глазах Всевышнего Аллаха, нужно принимать милость Всевышнего Аллаха. Нужно поклоняться Всевышнему Аллаху и нужно спрашивать у Него прощения. Потом Обетованный Мессия алейхиссалам говорит, человек думает, что просто произносить языком калиму и астагфируллах является достаточным. Но помните, что простого хвастовства недостаточно.
Если человек только языком 1000 раз произносит астагфируллах или 100 раз прочитает тасбих, то никакой пользы ему от этого не будет, потому что Бог сделал человека человеком, а не попугаем. Произносить языком слова, просто повторяя их и не понимая их, является делом попугая. А дело человека состоит в том, чтобы его уста произносили слова, которые он глубоко продумал и затем действовал согласно этим словам. Но если он просто произносит их подобно попугаю, то помните, что только в словах нет никакого благословения, пока они не вошли в сердце, и согласно им не совершаются поступки. Эти слова остаются только словами, в которых нет никакого достоинства и благословения, потому что это только слова, произносят ли они слова Корана или слова истигфара. Всевышний Аллах желает от человека благих поступков, поэтому Он неоднократно повелевает в Священном Коране: совершайте добрые дела, не совершая их, вы не можете приблизиться к Богу. Некоторые неумные люди говорят, что сегодня мы за один день прочитали Священный Коран. Но если кто-то спросит их, какую пользу это вам принесло, вы пользовались только языком и не использовали остальные части тела, в то время как Всевышний Аллах создал их для того, чтобы использовать их. По этой причине в хадисе рассказывается, что некоторые люди декламируют Священный Коран, и он проклинает их, потому что их только декламирование является лишь словами, которые не подтверждаются действиями. Поэтому исправление поступков не происходит только благодаря показным знаниям. Напротив, Всевышний Аллах, согласно своему обещанию, тогда исправляет действия, когда человек, помня о правдивости, испытывая страх только перед Всевышним Аллахом, старается действовать согласно повелениям Всевышнего Аллаха. Как я уже сказал, говорит Хузур, Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам, знамением того, что человек принят в его общину, является выполнение им 700 повелений Священного Корана. Он не назвал условием этого какое-то особое знание или наличие какого-то особого статуса, поэтому каждому необходимо следить за своими поступками и привести себя в соответствие с этим учением. Затем обетованный Мессия алейхиссалам говорит: тот человек, который не совершает свои поступки в соответствии с пределами, установленными Всевышним Аллахом, словно смеется над ним, потому что желанием Всевышнего Аллаха не является только чтением, Он желает от вас совершения благих дел. Если кто-то ежедневно читает Уголовный кодекс Индии, но при этом не соблюдает ее законов, а напротив совершает преступления, берет взятки и другие противозаконные дела, когда он бывает пойман, разве будут приняты его оправдания, что он ежедневно читает законы, или он будет наказан еще строже из-за того, что он, несмотря на свои знания, совершил преступление? Вместо 1 года наказания он должен получить 4 года наказания. То есть тот, кто знает закон и читает закон страны и при этом совершает преступление, получит больше наказания за то, что он совершил преступление, несмотря на свои знания. Затем Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам говорит: лишь слова ничем не могут помочь, поэтому человеку прежде всего надо претерпевать мучения ради довольствия Всевышнего Аллаха, и если он будет делать это, то Всевышний Аллах дарует ему долгую жизнь. Всевышний Аллах не нарушает своих обещаний. Он обещал, а то, что приносит пользу людям, то остается на земле. Это является абсолютной истиной. И всеобщий закон состоит в том, что ту вещь, которая приносит пользу людям, никто не может испортить. До такой степени, что даже если эта вещь является конем, быком или коровой или козой, приносящим пользу, то никто не будет резать их. Но когда они становятся бесполезными, то последним средством выхода из этого положения остается прирезать их. И хозяева думают, что по крайней мере можно получить 2-4 рупии за кожу, а мясо употребить в пищу. Таким образом, когда человек в глазах Бога становится бесполезным для людей, то Всевышний Аллах не заботится о нем.
И согласно пословице «меньше мусора, чище мир» уничтожает его. Поэтому каждый мусульманин Ахмади, каждый служитель общины должен думать о том, как принести все больше и больше пользы другим. Каждый из нас должен помнить о том, что надо стараться принести как можно больше пользы. Эта честь служения общине приносит пользу, когда наши мысли направлены на то, чтобы, руководствуясь добрым намерением, принести пользу другим. И нам необходимо обратить внимание на исправление своих поступков и установление на правдивости, и следовать по пути богобоязненности. Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам сказал: «Хорошо помните, что только хвастовство и произнесенные вами слова не приносят никакой пользы, пока они сопровождаются действиями и пока не совершаются добрые деяния ногами, руками и другими частями тела». Посмотрите, как Всевышний Аллах не спаслал священный Коран и сделал сподвижников святого пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, служителями священного Корана. Разве они считали достаточным произнесения только слов священного Корана языком? Или они считали важным действовать согласно ему? Они проявили такое повиновение и преданность, что были готовы быть зарезанными, подобно козам. И то, что они получили за это, и какое почтение оказал им Аллах за это, не является тайной. Вот эту честь, оказанную Всевышним Аллахом, мы должны искать. Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам говорит: если вы хотите обрести милость и благословение Всевышнего Аллаха, то проявите это своими благими действиями, иначе вы будете брошены подобно бесполезной вещи. Никакой человек не выбросит из своего дома хорошие вещи, золото и серебро. Напротив, он заботится об этих и других полезных и дорогих вещах. Но если в доме оказывается дохлая мышь, то она сразу выбрасывается из дома. Таким образом, Всевышний Аллах всегда любит своих добрых слуг, дарует им долгую жизнь и благословляет их дела, и не позволяет им пропасть понапрасну, и не причиняет им бесчестную смерть. А того, кто позорит наставление Всевышнего Аллаха, Всевышний Аллах уничтожает. Если хотите, чтобы Всевышний Бог уважал вас, для этого необходимо становиться добрыми людьми, чтобы перед Всевышним Аллахом вы стали достойным оказания чести. Всевышний Аллах различает между теми, кто боится Всевышнего Бога и соблюдает Его повеление, и иными, теми, кто этого не делает. И секретом получения благословения человеком является то, что он бывает избавлен от совершения плохих дел. Где бы ни жил такой человек, ему бывает оказана честь, потому что от него исходит только добро. Он хорошо относится к бедным и проявляет милосердие по отношению к соседям, не делает ничего плохого, не стремится к возбуждению против кого-то судебных дел по ложному обвинению, не лжесвидетельствует в суде. Напротив, он очищает свое сердце, он постоянно помнит о Боге и удоставит чести быть названным другом Бога. Пусть Всевышний Аллах сделает нас следующими по пути богобоязненности и установленными на правдивости, и сделает нас полностью повинующимися повелениям Всевышнего Аллаха и Его посланника, саллаллаху алейхи ва саллям. Пусть Всевышний Аллах скроет наши грехи, и мы всегда совершали только такие поступки, которые были приняты Всевышним Аллахом, и мы стали вбирающими в себя милостью Всевышнего Аллаха, и на самом деле стали достигающими той цели, ради которой Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам был ниспослан в это время, и мы стали его помощниками, и Всевышний Аллах всегда смотрел на нас взглядом любви. Сегодня из Пакистана пришла еще одна очень печальная новость. Одного нашего брата-мусульманина Ахмади убили в Лахоре, и он стал мучеником. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Сейчас я немного расскажу о нем, говорит Хузур, и после пятничной молитвы я возглавлю за упокойную молитву по нему, иншаллах. Этого мученика звали уважаемый Джавад Карим. Он был сыном уважаемого покойного Карима Ахмада Дехлеви. Мученик Джавад Карим жил в районе Гринтаун, Лахора. 17 июня 4 неизвестных вошли в дом уважаемого Джавада Карима и открыли по нему огонь и сделали его мучеником. Он жил на втором этаже своего дома в районе Гринтаун, Лахора. А его старший брат, уважаемый Имтияз Аднан, вместе с матерью жил на первом этаже.
Рассказывают, что вечером около 15 4 नामालूम अफराद घर में आए, около без 15:08 вечера четверо неизвестных вошли в их дом. इन्होंने करीम साहब को बुलाया, 2 из них остались внизу, и 2 вошли в гараж и позвали оттуда уважаемого Джавада Карима. इस्लाम में एक हमलावर ने Когда он спустился, между ними произошла стычка, и один из нападавших открыл по нему огонь. उनकी भाई भी Пуля попала ему прямо в сердце и прошла насквозь. निकले। Его старший брат, услышав шум, вышел из дома. Нападавшие несколько раз выстрелили в воздух तुम्हारी बारी и со словами «следующим будешь ты» फरार हो गए। убежали оттуда. अस्पताल ले जाया गया, लेकिन Раненого повезли в больницу, но по дороге он испил чашу мученичества. Ахмадият, в семью покойного мученика, пришел вместе с обетом верности его прадеда по матери, अफबलगढ़ Хазрата Хакима Мухаммада Хусейна जिन्होंने हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के हाथ из блога Дехли в Индии, खानदान में पहले अहमदी थे। который принес обет верности на руке Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам. И он был первым мусульманином Ахмади в своей семье. Прадед мученика по отцовской линии, लेकिन दस्ती बैत का शर्फ покойный Иджаз Хусейн, принес обет верности Хазрату Обетованного Мессии алейхиссалам посредством письма. बाबू नज़ीर अहमद Ему не выпала честь принести обет верности на его руке. Таким образом, его прадед по матери был сподвижником Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам. Дед мученика, уважаемый Бабу Назир Ахмад, долгое время был главой общины в Дели. Покойному мученику было 33 года, и он участвовал в благословенной системе Васиат. У него был свой бизнес, его жена работает врачом, у нее своя клиника. Все организационные вопросы, связанные с этой клиникой, решал покойный мученик. Мученик был очень вежливым человеком, уважение к детям и пожилым людям было его отличительной чертой. Он был очень добрым человеком, помогал всем нуждающимся в его помощи и старался разделить горе любого человека. Он активно участвовал в делах общины, его дом продолжительное время был молитвенным центром общины. Он с малых лет служил общине. Он служил общине в областной молодежной организации. Мать покойного мученика рассказывает, что за день до его мученической смерти он рассказал ей свой сон, в котором его избивали люди, и старший брат стоял рядом и не мог спасти его. Так и произошло. После того, как по мученику был открыт огонь, из дома вышел его брат, но он не смог спасти его. И таким образом его сон исполнился. Покойный мученик совершал финансовые пожертвования с открытым сердцем и призывал других к совершению пожертвований. Мученик за день до своего мученичества сказал своему брату: «Если я умру, то помните, что за мной нет никаких долгов в уплате взносов». Глава общины его квартала рассказывал: один человек в нашем квартале проявлял некоторую лень в уплате взносов. Покойный мученик постоянно рассказывал ему о важности уплаты взносов, и он не только сделал его активным в уплате взносов, но он принял участие в системе Васиат. У покойного мученика осталась супруга и 3 маленьких детей. Дочь Хибатуль Джавад 6 лет, Талхат Джавад 3 лет, и Сафван Джавад 4-месячный, и 1 брат. Мать мученика во время его мученической смерти была жива, но когда тело покойного отвезли в Рабу для его похорон, его мать скончалась от инфаркта. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Ее звали уважаемая Разия Карим Дехлеви. Она была дочерью уважаемого Хакима Мухаммада Ахмада Дехлеви. С ней случился внезапный инфаркт через некоторое время после мученической смерти ее сына, после того, как тело ее сына было отправлено в Раббу. Родители уважаемой Разии Каримы переселились из Дели в Пакистан. Эта семья жила раньше в Ханвале. После свадьбы она переехала в Лахор. Она активно участвовала в общинных делах. Она была учительницей, но уже вышла на пенсию. Она родилась в 1947 году. Она была секретарем по исправлению и наставлению в общине своего квартала. Она помогала своим детям участвовать в общинных делах.
जमाती कामों में बढ़ चढ़ के हिस्सा लेने वाली थी। स्कूल में हेडमिस्ट्रेस थी, रिटायर्ड थी। 1947 में इनकी पैदाइश हुई थी और अपने हल्के की सेक्रेटरी इस्लाह शाद भी थी ये। Да возвысит Всевышний बच्चों Аллах को भी जमाती कामों में степенями в आगे раю लाने में इनका बहुत हाथ था। этих двух покойных, अल्लाह ताला и пусть он इनके сам दर्जात станет बुलंद फरमाए। защитником и помощником жены и детей покойного мученика и его брата. और И они имеют прочную связь с शहीद общиной. मरहूम और Когда, इनकी говорит वालदा Хузур, я отправил им свои соболезнования, की जो брат औलाद है, мученика ответил мне, вся наша жизнь посвящена उनके общине, बच्चे भी иншаллах Та'ала, औलाद है कि एक в बेटा нас सिर्फ не है, появится शहीद के никакой बच्चे। трусости. अल्लाह ताला इनका हामी और नासिर हो और जमात से इनका पुख्ता ताल्लुक कायम करे। Да убережет их Всевышний Аллах и дарует им смелость, и по своей милости возьмет их под свою защиту. Как я уже сказал, उनके जो भाई एक हैं दूसरे शहीद после उनके, пятничной उन्होंने कहा कि молитвы जमात के लिए तो हमारी जान हर वक्त हाजिर है। इंशाअल्लाह ताला हमारे में कोई किसी किस्म का भी बुज़दिली पैदा इंशाअल्लाह नहीं होगी। अल्लाह ताला इनकी हिफाजत भी रखे और जहाँ ज़रूरत अता फरमाए वहाँ अपने फजल से ही अपनी हिफाजत। Как я уже сказал, после пятничной молитвы я возглавлю молитву Джаназа Гайб, जैसा कि मैंने कहा जुमे के и да नमाज के окружит बाद он их इंशाअल्लाह по своей जनाज़ा गायब милости अदा करूंगा। своим охранением. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.